Дорогие друзья, давайте с вами сделаем общий расклад на тему мысли загаданного человека о вас сегодня. Первая, вторая, третья позиция. Определяйтесь, выбирайте свою. Сейчас посмотрим. Итак, что же думает о вас загаданный человек? Вы знаете, он хочет какого-то нового начала. Он хочет выводить ваши отношения на новый уровень, либо после ссоры, если были какие-то недопонимания, он хочет начать с чистого листа. Что он думает? Готовит какой-то подарок вам, какое-то предложение интересное, напишет обязательно. Но здесь, скорее всего, ваши отношения, знаете, с присутствием третьих лиц. Либо кто-то не свободен, либо они такого будут тайного формата, когда вы не приходитесь друг другу супругами. Да, здесь есть обязательства и ограничения. И здесь важно уметь принять решение, в какое русло здесь повернуть. Чувство у человека есть однозначно, и терять он вас не хочет, но вот с учетом вот этих вот ограничений и обязательств нужно будет действовать. Это могут быть третьи лица, это могут быть обещания, данные кому-либо, это могут быть финансовые какие-то вопросы, проблемы, кредиты, долги, либо что-то еще. Но смотрите, здесь, несмотря на то, что ваши отношения такого достаточно неопределенного формата, человек готов двигаться с вами дальше. Здесь он такой оптимист, я могу сказать, он получает удовольствие от того, что происходит. Он наслаждается, он умеет быть в моменте, он умеет получать удовольствие. Очень хочет, чтобы тяжелый этап, тяжелый период ваших отношений закончился, и здесь он делает выбор. И вам нужно делать выбор в отношении того, как двигаться дальше, а куда он хочет вообще прийти. Да, он хочет нового начала. Он хочет нового начала, он хочет вернуться, знаете, в те отношения, в то состояние, когда у вас был такой конфетно-букетный период. Причем он хочет, чтобы это было вот как будто бы аккуратно, да, вот так само собой все это к этому подошло. Чего еще он хочет? Хочет любви, хочет больше страсти, ему вас мало, ему вас не хватает. Но здесь, да, здесь отношения, скорее всего, такие вот неопределенные, когда нет жестких рамок, нет форматов супруг-супруга. Здесь, скорее всего, тайные они будут. Те отношения, о которых, ну, так скажем, никто не знает, а те, кто знает, их очень мало. Справляйтесь со своими страхами. Какой вам здесь совет дают карты? Смотрите. Если вы в отношениях, если вы не свободны, выпадает король пентаклей, вам нужно суметь сохранить вот эти вот стабильные свои постоянные, да, отношения, потому что смотрите, скорее всего, на любовника, смотрите на того человека, который супругом вам не является, и быть им пока не собирается. Но здесь нужно уметь, так скажем, лавировать и подождать. Каких-то резких решений здесь принимать не стоит. Стоит обдумывать планы на будущее, стоит продумывать то, что вас ждет дальше, но каких-то решительных таких действий принимать пока не нужно. Здесь нужно подождать, пока созреют плоды. И да, опять же, карта Верховного Жреца – это карта благоразумия, да, это карта, во-первых, брака законного, да, это карта духовности. Здесь стоит уметь отделить зерна от плевел и избавиться от иллюзий. Возможно, вы смотрите на эти отношения сквозь розовые очки. Именно поэтому вам не нужно спешить, а нужно позволить человеку, вот которого вы загадали, дать раскрыться, чтобы вы сумели посмотреть на него реальными глазами, да, реальным взглядом. И те отношения, в которых вы сейчас находитесь со своим стабильным партнером, их нужно уметь сохранить, потому что может получиться так, что то, что вы видите сейчас в отношении загаданного человека, это иллюзии. Поэтому никуда не торопитесь, позвольте загаданному человеку себя проявить с той стороны, чтобы вы его получше узнали. Позвольте ему делать какие-то решительные шаги, не рубите с плеча. Благодарю вас, единички. Жду обратной связи, у кого как отыгралось, у кого как
вообще откликается общий расклад. Итак, вторая позиция. Что о вас думает загаданный человек? Здесь у него на вас далеко идущие планы. Вы его мечта, вы его надежда, вы его звездочка. Здесь вы в спектре его целей. Медлительный, очень медлительный человек. Он действительно считает, что вы его счастливый шанс, но сейчас может уходить от чувств, может стараться от них отстраняться. А почему отстраняется от чувств, которые он к вам испытывает? Потому что никак не может выбрать. И у него много внутренних противоречий. Он как будто бы, знаете... Да, он считает, что вы его судьба, но кто-то из его окружения может ему диктовать, как будто бы говорить обратное и сбивать с толку, навевать ему сомнения. И вот он спорит, он находится в какой-то борьбе сам с собой. Но, тем не менее, он считает, что вы... Да, вы это тот человек, вы та женщина, которая ему нужна. Здесь на самом деле он испытывает чувства по отношению к вам. Чего он хочет от вас? Хочет, чтобы вы приняли какое-то решение. Хочет, чтобы вы дали ему понять, что вы не готовы его отпускать. Хочет вернуться в конфетно-букетный период, хочет больше романтики и чувства от вас. Хочет, чтобы вы где-то поборолись за него, где-то, возможно, проявили ревность, покачали немножечко права на него, да, дали ему понять, что вы готовы двигаться с ним дальше. Но, знаете, здесь нужно уметь держать баланс, не перегнуть палку. Какими он видит отношения с вами? Боится, много страхов. Он как будто бы, знаете, он хочет убедиться в том, что вы действительно тот, кто вам нужен, что вы, кто ему нужен. Здесь как будто бы действительно он хочет идти с вами дальше, но вот сейчас как будто на перепутье. Сбивают с толку его страхи прошлого, сбивают с толку его те люди, которые ему говорят: подумай, ты можешь совершить ошибку. И вот эти, так скажем, доброжелатели, они могут стать причиной того, что свой счастливый шанс он просто упустит. Ему нужно уметь с ними справиться, ему нужно уметь их, так скажем, отсечь, да, вовремя сказать: хватит, закрыли все рты, я разберусь сам. Как вам себя вести в данной ситуации? Вам нужно просто его любить, вам нужно проявлять свои чувства. Да, причем во всех форматах. Вам нужно дать понять человеку, что действительно вы его любите, действительно у вас с ним может быть крепкая, хорошая семья. Здесь, кстати, семейные мероприятия, да, вот праздничные какие-то застолья, какие-то встречи вот с родственниками, они могут пойти на пользу. И здесь нужно дать понять человеку, что да, я выбираю тебя, ты действительно тот, кто мне нужен. Здесь должны быть только чувства. Чувства, эмоции, плюс дарите человеку ощущение стабильности, заботы и комфорта. Вода камень точит. Здесь все сомнения у человека уйдут, если вы проявите ласку, заботу, понимание, где-то такую терпеливость, да, где-то закроете глаза на тех людей, которые могут его сбивать с толку. И видя ваши добрые, теплые отношения, здесь все сомнения человека будут развеяны, и он примет, соответственно, единственное верное решение в пользу вас. Благодарю вас, двоечки. Жду ваших комментариев, жду вашей обратной связи. Переходим с вами к третьей позиции. Итак, что же думает человек о вас сегодня, императрица? Но здесь либо вы на супруга смотрите, да, здесь он видит вас своей спутницей. Здесь вы для него воплощение мечты, воплощение женственности, да. Либо еще может быть, что вы в браке, и он видит вас вот именно как замужнюю женщину, как женщину, которая действительно прекрасная мать, хорошая хозяйка, жена. Здесь
Здесь страсть у человека к вам, да, здесь человек вас просто вот хочет, он считает, что рядом с вами уютно, комфортно, хорошо, он считает, что вы идеальная хранительница очага, он считает, что рядом с вами стабильность, уют, комфорт, тепло, вот как, знаете, вот под теплым пуховым одеялом. И да, здесь он вас тоже ценит, он считает, что вы его счастливый шанс на такое счастливое будущее, но, смотрите, здесь как будто бы не знает, как поступить. Здесь вот такая непонятная ситуация. А почему? Почему непонятная ситуация? Здесь, скорее всего, вы не свободны. Да, здесь вы императрица, вы жена, но жена, скорее всего, чужая. И что же он думает? Что же он думает по этому поводу? Вы знаете, жена-то вы жена чужая, но по верховной жрице связи он с вами хочет. По дьяволу он хочет с вами страсти, секса, он хочет тайных отношений. Да, он будет вас завоевывать, он будет вас добиваться. Поэтому все, что вы могли сделать, уже сделали, вы очаровали. Несмотря на то, что есть сомнения в том, что вы нужны другому мужчине, и он рядом с вами есть, человек на вас настроен, и будет он вас добиваться, будет он... Да, ну посмотрите, туз жезлов – это страсть, это секс, это желание. Двойка кубков – это сближение, это движение навстречу. Он очень хочет этого, думает о том, как лучше сейчас сделать. Чего ждет от вас? Чего ждет от вас? Легкости нового начала. Вы знаете, он ждет, что вы какую-то такую ситуацию можете создать, да, справитесь, во-первых, со своими страхами и как-то так аккуратненько, зайдя буквально с тыла, создадите такую ситуацию, когда вот все как будто бы само собой получилось. Как хитренькая лисичка, это как будто бы не он вас завоевал, да, а ситуация сложилась таким образом. Он ждет, чтобы вы позволили ему завоевать себя. То есть, знаете, помните песню «Убегу от тебя, я буду там, где ты будешь искать меня». Вот чтобы вы спрятались там, где он будет вас точно искать. То есть, чтобы здесь ситуация была такая хитренькая. Хочет, чтобы вы боролись за ваши отношения. Хочет, чтобы вы показали, что не только ему нужны эти отношения, а и вам тоже. Хочет того, чтобы вы подарили ему надежду на стабильность. Но при этом, смотрите, он не хочет какого-либо давления. Он хочет, чтобы отношения доставляли удовольствие, комфорт и легкость. Он хочет, чтобы все было обоюдно легко, обоюдно приятно, чтобы не было каких-то таких жестких рамок, обязательств, ты мне должен, ты мне обещал. Пусть вот будут мечты, пусть будут иллюзии, пусть будут фантазии, пусть будет какая-то сказка. Здесь человек вот именно хочет сказки. Он готов согласиться с тем статусом, что вы чужая жена, он готов вас в этом статусе принимать, но, пожалуйста, не давите, не требуйте от него невозможного. Пусть между вами будет вот это вот волшебство. Какой совет дают вам карты? Любовь любите, проявляйте чувства, проявляйте любовь. Идите вперед, позвольте ему вас завоевать. Но здесь нужно сделать выбор. К чему этот выбор? Ага, выбор в сторону все-таки императрицы. То есть здесь карты предостерегают вас от того, что те шаги, которые вы будете делать по направлению к загаданному человеку, ваш статус императрицы, чтобы они не пошатнули. Будьте аккуратны, да, и все-таки это опасно, по лезвию ножа ходите, чтобы вы не потеряли то, что вы имеете, да. Да, совершенно верно. Но здесь может быть сложно. Здесь вы можете устать от этой борьбы. Что еще советуют карты? Король Пентаклей. Да, здесь нужно обращать внимание на своего стабильного партнера, на своего супруга, на своего постоянного спутника. Но здесь можно идти вперед. Идите вперед, двигайтесь аккуратно, двигайтесь за этими ощущениями. Но смотрите, если вы сильно разгонитесь, будьте готовы к переменам, будьте готовы к тому, что вам нужно будет делать выбор между одним мужчиной и другим. А вот тот, которого вы загадали, он готов пока только к легким отношениям, поэтому того, что с вами рядом мужчину, вы берегите. Благодарю вас, троечки. Жду от вас также обратной связи, как отыгралась позиция,
Пишите в комментариях. Благодарю вас за этот эфир и до новых встреч.